Mm. Комиссар, ну собственно комиссар, но, цифр, во дворе все такое покупаться Комиссар, ответь психу! <связь> Пиздец! Сих! У меня тут с Видите, что погорели дома, что произошло. И сейчас бабахают. Не как олигархи. А себе. когда вот это Порядка. вот произошло? С 11 еще того месяца. Июля. 11 июля. Вон в прихожей дырки, вон все, все на свете. Погорело, все на свете. То одни бомбят, то другие бомбят. Толку нету. Проку нету. Ребенку молока не хватит и хлеба. Не работают магазины у вас? Почему не купить молока и хлеба? не видите, что все магазины побитые? Все и аптеки, все на свете, все стекло, все разбабленные. Так а где же вы покупаете продукты? Вот как получается, так и покупаем. Детям стряпаем, где купим. А в домах вода есть? Нету ни газа, ни света, ничего. Давно нет воды? С 11 числа. Того месяца. А да. многие уехали вообще из Маринки? Все выехали. Вот тут вот, двое в этом доме. Во всем доме 36 двое? квартир, да. И в каждой квартире по 3-4 человека. Мы на второй этаж во время бомбежки 11 числа. Вот синяя у меня на втором этаже дырка в ванну. Стекло залезла через лодочку. Часто обстрелы? Каждый день. Каждый день. Круглосуточно. Круглосуточно. Вот сегодня полдня не было. А вчера бомбили а вообще круглосуточно. Начиная с вечера и ночью и утром, и каждый день, и каждый день, и за дня будет А откуда сейчас стреляют? Вы а вы, вы, специалисты, журналисты, вы больше видите, откуда стреляют. А мы этого не понимаем. У каждого же завтра было Эти танки шуруют, вон среди улицы стоят. Вот деды на улице остановились на проволоке, стреляют куда хочешь. Украинские танки? Оно мне надо? Не знаю. Оно мне надо? Вы же видите, дорога вся перепахана. То станут на проуки стреляют, оттуда стреляют. Всю ночь ездят. А какие будни? Пол шестого, пол шестого свист услышал, в яму прыгнул. Закончился обстрел, вылез. Поел, выспался. К обеду опять та же история. Все, собственно. А какие у вас тут стратегические задания? Вы утримаете дорогу? Мы удерживаем территорию. Удерживается территория. Тут, дорога идет на Александровку, за Александровкой до а обстреливает староконец Донецка С территории Донецка стреляют, с территории пригородов Донецка стреляют. Со всех сторон стреляют. Ну, с, с двух. Из чего стреляют? В основном минометы и гаубицы. Работают действительно хорошо. Вот. Артиллеристы работают хорошо, это явно не ополчение. Ну то есть человек, который пришел 20 лет назад, видел этот миномет, и вот так вот за короткий срок обучился и начал профессионально из него стрелять это невозможно но ну, это не та техника которая это не велосипед на котором ты покатался вот это сложные расчеты это работа корректировщика это обязательно профессионал должен быть и не срочник а сверхсрочник профессионал который обучал вот. это не шахтеры которые вылезли разобрались как это работает и стреляют у вас после один раз три человека были ранены. Один раз они подошли на расстояние стрелкового боя. Вот. Тут тоже один раненый был. Ну, легко. То есть ему оказали помощь в а больнице. Что? Это грады работают. Слухаем. А, чьи? а чьи? Сейчас узнаем. Если накроют нас, значит не Сейчас слушаем разрывы, где лягут. Это залп, Ну что, лягать. Там не Я... слышно, тут далеко ложаться, как так непонятно. Когда близко работают, слышно, что допустим. Оттуда выстрелили, там легло, там, или оттуда выстрелило, там легло, или там. Вот. А это далеко, по всей видимости, не работает. А кажется, что вас обстреливали. тут курку в так? И зайцы. Да.

Комиссар, по мне сдуют. Комиссар, комиссар, ответь психу. Тешо. Тешо. Молча си, Комиссар, комиссар, ответь психу. какую себе надо. Приехали, блядь. Да ничего. Надо. Комиссар, комиссар, ответь психу. Псих, у меня тут сотый. Форт, ты? Да, я псих, у меня тут сотый. Тяжелый, блядь. Саня, тяжелый трехсотый, спрашиваю. Лёхи, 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 у мне там что ты? Принял. Слышь, это миномет был или гаубица? Вон оно, дует нос, думаешь, она дует нас. Комиссар, ответь психу. Дима, второй. Алло. Что ты хочешь, блин? Э -э Олежка со стороны Я мостика пи пи дует меня что? сейчас, васильком, блин. рад за тебя. Я Я не хочешь вырвать ничего, говорить. Страшно, блін, страшно, що сюди залетить до нас викоп, І нам буде всім тут капець. Хлопнуло прямо в двір, де ми стояли, буквально 5 метрів від нас. Капець. А потім лупнуло збоку. Сейчас ми ньому. Ти зрозумів, що ми говорили. Будьте там повнімательні, це ми. Типу нас? Оба кону отсюда. Вы втиснешь вот так боком как я садись да, да, да. не стесняйся не уперлись не... слышишь это по мне олежка блин ты знал по нас Да. саня объясни с какого террикона? блин О, э, а, без без какой нахуй террикон? ты скажи а не ори нормально блять. не паникуй 5, 5, 5. Саша, они не пронумерованы. Там две сиськи справа волосатые. Дима, да я уже самовару сказал, сейчас будут ебашить, пацаны. да хули Самовар работает или нет? Виталик, уже работает, уже пятый выстрел у самовара. Так они вроде по нам лупасят. Вы на плане троян даже гарно выглядите. Даже гарно, да. Так, Дис, забирай Саню за угол дома. Я принял, принял, принял. Он мне еще пока и надо. Так кому я нахер нужен? Мне пока нужен, А такого вам напитка принести еще? А тут из местных жителей остался? там по чуть-чуть, там пару человек, бабки вас. Ну тут градами, когда накрывают, там же местных накрывают, здесь координаты хуй немножко. какие. Вот засекли там градом, блядь, и местных бьют сильно. А это ж херня вообще, это оружие залпового огня. Там мигло, оно разлетается, оно гитары накрывает. Вот полный залп, 32 выстрела, 4 гектара, блядь. Порванных людей, блядь. Короче, это страшно все, война. Это вон там только лялякать -ля по телеку хорошо. А так это страшно, это очень неприятно. Пошлите за стол, все. Пошли, пошли вместе с Давай, мадам, руку. О, боже. Выбросили. Все, сразу за дом пошли. Влево, влево, влево. Стой там! Туда! Туда! Стой там! А? Туда! Туда! назад! Снаряд с Снаряд с гаубицы. А куда впал? прям ко мне в окоп закатился <связывается> Ладно, это не сейчас, да? не, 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 сейчас не. это неделю назад где-то а сейчас где тебе в палатку не между палаткой и вот этим домом я палатка палатка теперь будет Ночи звезды <связывается> дождь сильно заливает, конечно. Вот воронка, вон машину видели, где подъем. что ветки попадали. Подбивал. Осколки. что попало по машине. Да. Вот, а здесь она ударила. Да, была Нива целая, как мы приехали. Нива Это наша тут укрепление есть еще. Где-то мы тут ночью именно. Там труба так mm -hmm. идет под землей полностью. Под дорогу. Да. Вот это я там сидел в окопе в трубе. С той стороны вот обалдашка залетела. Вот сейчас? А, ну, Не, раньше. ну тогда еще раньше. Да, била, вон била. Это осколочный, видишь, У нас что? после недельной бомбежки первый раз тут <laughs> на территории. Готовим пушек, готовим. Ни разу ж не готовим. Что это? А, что-то увидели, может. Первый, а здесь вот вам надо снимать. Это будет украинский бот. Первый, как слышишь. Второй. там Це наша машина після обстрілу з Василька, як кажуть, от попала куля. Да. Ну що, ні, це осколок да, попав і от скло. Надіюсь, все буде добре і ми звідси вийдемо. Бували під обстрілом, прижимо під таким серйозним. І от ми зараз їдемо звідс звідти з Мар'їнки, і все з нами добре, на щастя. А от хлопці з 20-ї бригади залишились там. Їх обстрілюють по 5-7 разів на день. Це саме жахливіше, що вони залишились, а ми поїхали.